Всем привет! Снова на канале Саня. Вот у нас вчера Марка пригнали. Он, короче, дымит и не едет ни хрена. Сейчас вот я свечки выкрутил и решил сделать тест на холодный мотор. Замерить давление. Ну и смотрим, какое у нас состояние. Вот эту резиночку с клапанком. Резиночку, скорее всего, что надо менять, потому что вот под ней как раз все в масле. Ну и мотор как бы весь в масле. Вот достали свечечки, катушки зажигания. Тоже вот все в масле. И как бы сильно все это вообще сломано. Несколько катушек лопнуло. И вот свечки. По свечкам можно определить, какой цилиндр у нас хавает, если свечки долго не меняли. Вот он, 6-й цилиндр, 5-й в нагаре масляном, и особо отличается у нас 4-й цилиндр. Нагар нормально. Вот эти 1-й, 2-й и 3-й, ну так чуть-чуть есть. 1-й, 2-й вот вообще чистые. Вот 3-й начал, 4-й, 5-й и 6-й. Ну и сейчас попробуем. Я отцепил датчик коленвала. Сейчас попробуем маленько покрутить. Пробегу у нас 428. Ну и одиннадцать. Так, вот 2-й цилиндр. Вот 3-й цилиндр. Вот тут уже 8. Вот тут уже 8. 4-й цилиндр. Вот тебе и сюрприз. 4-й цилиндр у нас 5 очков. Так, вот у нас 5-й цилиндр. 9 у нас тут. 9. Ну и 6-й. 7. Почти 7. Ну вот, собрали все обратно. Сейчас моторчик погреем. И послушаем, как он работает. Ну вот, завели мотор. И услышим, как он работает. Вот моторчик у нас сапунит. Вот эту шлангу я не стал ставить. И вот он, дымок. О, сразу дым стояли. О, бля. Вот он, парни, дым. Кто там пишет, масло поменять нихуя не поможет. Вот оно. Дым херачит. Ну и вот по мере нагревания дым из мотора валит все больше и больше.
Это просто офигеть. Ну вот у нас моторчик нагрелся. И начала его подтряхивать. Подтряхивать начала из-за 4-го цилиндра, где 5 очков. Ну и сейчас вот у нас нагрелось. И сейчас будет счастье. Вот он. Вот он, дым хуярит. Ну все. Эх, блядь. Запашок чисто масляный. Вот он еще раз. Звук нашего мотора. Кому интересно продолжение, подписываемся на канал. Всем пока.